Здравствуйте, дорогие мои подписчики! Сегодня я к вам с новой тарелочкой. Сделала я ее почти в той же технике, что и предыдущую. Но уж больно мне картинка понравилась. Картинку, как всегда, вы найдете ВКонтакте. Тарелочку мы обязательно обезжириваем и грунтуем белой акриловой краской. Я загрунтовала на 2 раза. Каждый слой просушиваем. Приклеиваем картинку на клей ПВА. Смазываем картинку, тарелочку. Накладываем. Все хорошо, внимательно смотрим, чтобы все ровненько легла картинка. И выгоняем старательно весь воздух, чтобы не осталось пузырьков. Сверху картинку опять смазываем ПВА. И оставляем сохнуть. Когда картинка высохнет, защищаем ее акриловым лаком на 3 слоя. Первый слой, например, повдоль, второй слой поперек и третий опять повдоль. После того, как высохнет, я борта тарелки оклеиваю салфеткой, также на клей ПВА. Салфетку можно сразу оборвать или потом, когда высохнет, сошкурить краешки наждачной бумагой. Вот пока у меня тарелка сохнет, но она уже почти у меня там высохла, я скручиваю такие жгутики из салфетки. Салфетка обычная, дешевая, нарезала я ее на 3 полоски и скручиваем не тугие жгутики. Смазываем пальцы в ПВА и скручиваем. Я заготовила несколько. И опять их скручиваю, делаю дерево. Дерево с корнями. Приклеиваю также на клей ПВА. И сверху смазываем тоже клеем ПВА, чтобы салфетка полностью пропиталась. Вот дерево я доделала, оно у меня подсохло немножко. И на шпатлевку я укладываю сухоцветы. Шпатлевка у меня на основе ПВА, но подойдет абсолютно любая. Акриловая подойдет шпатлевка. И у меня уже шпатлевка такая старенькая, подсохла я ее, поэтому перегрузила в такой маленький стаканчик. Отталкиваю здесь полностью от картинки. Видите, там тоже такая идет дорога. Имитирую дорогу. Заходим шпатлевкой немножко на рисунок, на картинку, чтобы объединить.
Это вот у меня сердцевина папоротника. Осенью срезала с папоротника, и она подсохла. Но она не ломается, такая довольно-таки мягкая. Вообще очень такой шикарный материал для декора. По краю тоже накладываем шпатлевочку. И между корнями деревьев я положила шпатлевку. Прямо тоненький слой. По краю картинки тоже сглаживаем, чтобы шпатлевка там не была толстой. Сюда вот я укладываю веточки туи или кипариса, как мне вот писали, что это скорее всего кипарис, потому что они такие колючеватые. И вот он пересох, прямо ломкий такой стал. Вот сюда у дерева, видите, у меня расстояние осталось между деревом и картинкой. Сюда я тоже наложила кипарис или тую. Шпатлевку я оставила сушиться на ночь. Вот и все свободные места тоже мы заполняем шпатлевкой тоненьким слоем, чтобы дерево все-таки выделялось. И вот здесь вот на картинке сверху, да, вот камера вообще не передает ни цветов, и как бы не видно, да, там тонкостей. Там как северное сияние. Я вот на шпатлевке кисточкой пыталась как бы сделать это северное сияние. Теперь вот остатки шпатлевки я разбавила клеем ПВА, чтобы она была такая пожиже. И кисточкой, видите, делаю фактуру как бы на дерево. Вот прямо по картинке наношу немножко шпатлевки. Как бы верх дерева продляем, чтобы не было дерева у нас, не смотрелось обрубленным. И прохожусь дальше по дереву вниз. Прямо такими неровными, как бы, ну вот, такими как, в общем, не бревнами, а слегка так.
И вот это дерево очень интересно получилось. Ну вот теперь, когда у меня шпатлевка высохла, я всю ее покрываю клеем ПВА, чтобы потом при окрашивании она меньше впитывала краску. Вот, а затем сухоцветы покрываю акриловым лаком. Опять же, для того, чтобы они не впитали влагу потом от краски и не размокли. И все хорошенечко это сушим. Теперь начинаем окрашивание. Вот смотрите, я взяла белую акриловую краску, черную и синюю. И вот половина тарелки, низ, да, вот где вот идет темный цвет, я все это окрашиваю путем смешивания. На белую, например, на белую краску я добавляю черную, местами синюю, и как бы так их смешиваю. Не полностью, а участками. Получается как бы такой не черный, а темно-темно серый цвет. Где-то он смотрится синя, где-то потемнее, где-то посветлее. Потому что на картинке, видите, тоже цвета как играют разными оттенками. И вот всю вот эту вот половину я окрашиваю вот в эти цвета. Немножко местами тоже захожу на картинку, чтобы опять объединить мой цвет и картинку. Потому что все равно вот идеально прямо в цвет не подобрать краску. Вот видите, я все полностью окрасила. Остальную половину тарелки, вот справа, да, где у меня дерево, там на доме, вот опять же камера не передает цвет, там такой он темно-темно-коричневый. То есть не серый, не черный, а именно темно-коричневый. И сюда я теперь еще добавляю коричневую краску. При смешании, смешивании с черной она получается прям такая вот темно-темно-коричневая, как и надо. Ну и стараемся, чтобы переходы были у нас плавные. А теперь дерево. Просто вот слегка, самым кончиком кисточки, штришками такими мелкими я закрашиваю дерево.
Кстати, вот очень красиво получилось, интересно дерево. Оно и получилось, как бы выделяется фактурное. Смотрится очень интересно. Теперь вверх я перехожу к более светлым цветам. И здесь можно красить вот сколько душе угодно, вот пока вам не понравится ваш результат. То есть покрасили, добавили белого, там добавили темного, опять белого, да, чтобы убрать темный какой-то там, если не нравится. Я здесь вот красила очень долго, пока не добилась вот результата. Здесь я добавляю, видите, немножко зеленого, немножко желтого. Все это смешиваю с белым опять же. Прямо слегка такие нежные оттенки у меня получились вот этого вот северного сияния. Здесь вот видите, добавляю синий и фиолетовый цвет немножко. Потому что на картинке он тоже присутствует. Вот я фиолетовый добавляю. Вот в северное сияние немножко еще розовый цвет я подключила.
Теперь, когда у меня краска высохла, я беру кисточкой и накладываю клей ПВА таким потолще слоем. Вот на веточки деревьев, на крышу, по краю тарелки, между корнями я положила. И сверху присыпаю солью, крупной солью. Соль сыпем не жалея. Потом излишки просто, когда высохнет, смахнем кисточкой. Соль тоже придает такую фактуру интересную, смотрится как снег. Соль у нас высохла, я смахнула излишки все, то, что не приклеилось. И остальное все, вот и картинку, слегка картинку, дерево, которое мы шпатлевкой рисовали, все сухоцветы покрываем белой акриловой краской с помощью губки. Губку лучше, вот я лишнюю краску отбиваю об листок бумаги и потом наношу на край тарелки, на соль и на все наши фактурные детали. И сразу такая красота получается.
У меня есть вот такое приспособление, просто губка на карандаше. Это в те места, где, например, неудобно большой губкой достать. Вот у меня такая маленькая. А соль, вот я взяла просто кисточку и также вот на бумагу лишнюю краску убираю и кисточкой покрываю солью, вот прям по верху соли. Тоже белой акриловой краской, чтобы как бы снег смотрелся, ну, поярче. Губкой как-то мне показалось маловато, поэтому вот я воспользовалась кисточкой еще. Также прошлась по краю тарелки и по всей соли на картинке. Не красим полностью, а просто по верху соли. Вот и на картинке, видите, такой льющийся золотой свет. Цвет ли? Свет, правильно, свет, конечно, свет. Поэтому я решила добавить золото. Слегка, вот прям слегка. Ну вот, такая красота у меня получилась. Покрыла я тарелочку эту акриловым лаком аэрозольным на один раз. Спасибо вам большое за просмотр, за ваши хорошие положительные комментарии. Буду стараться дальше делать работы для вас. Заходите, смотрите, подписывайтесь, делайте обязательно, пробуйте. Все получится. Спасибо большое. До новых встреч.